меня двушка-хрущевка, крохотная кухня, большая комната и детская. Когда мы с мужем ждали дочь, я твердо настояла, нам нужен свой угол. Так случился капитальный ремонт, в результате которого в большой комнате у окна было отгорожено пространство 2 на 3 метра. Туда и встала кровать длиной около 2 метров, построена стена из гипсокартона, а вторая часть – распашная дверь и фальш-створка с прозрачным стеклом, чтобы пропускать дневной свет. Далее стали происходить жуткие вещи. Впервые в эту перегородку постучали ночью. Если вы имели дело с гипсокартоном, то вы поймете, что это за звук. Он звонкий, и его ни с чем не спутать. Я испугалась, проснулась и долго лежала, прислушиваясь. Муж спал рядом. Он ничего не слышал ни тогда, ни после. Звук стал повторяться. 2 дня тихо, потом опять стук. Я перешла спать на другую сторону, подальше от стены. Но это не помогло. В первый раз это продолжалось несколько недель и пропало после новости о смерти близкого мне человека. Повторился стук уже на поздних сроках беременности. Стучали часто, громко и зло, в одно и то же место. Спать крепко и так трудно с животом, а тут, только задремлю, начинает стучать. Продолжалось это неделю, не каждую ночь, конечно. И как гром, диагноз. Под угрозой наш с малышом жизни. До родов меня дома не было. Чудом дотянули в больнице. Пока я была беременна, будил меня только звук ударов. Они тоже были разные, будто костяшками стучат, кулаком, а иногда и ладонью. После родов, если я просыпаюсь в начале обхода, то это всегда сопровождалось сонным параличом. Если просто стукнет пару раз, то тело отзывается нормально. Мной было замечено, когда грядущее событие сильно отражается на моей жизни, то обход обязательно будет, а если помельче, то может просто постучать. Обходом я называю, когда стукач проходит от стены, смежной с кухней, до стеклянных дверей перегородки. Получается, в сторону детской стены. Иногда стучит и в них. Первые разы я ждала, что увижу нечто такое, что заставит меня в ужасе сжечь квартиру. Но там всегда было пусто, только раздавался звук. Некоторое время после родов все было тихо. Я спала или в детской, или без задних ног, ничего не слышала. Позже, когда удалось почаще отдыхать в своей каморке, мог стукнуть днем или ночью, если я засну, а дочь проснется и решит куда-то влезть. Или громыхнет пару раз, проснусь, а сердце бешено колотится. И здравствуйте, мелкие проблемы. Сломается техника, приболеет кто-то из близких. Перед тем, как я заболела ковидом, он тоже жутко тарабанил. Время шло, со звуками я свыкалась. Разгар буйства стукача случился в то время, когда наша супружеская жизнь треснула и стала рассыпаться на мелкие осколки. Муж переехал жить за стенку, на диван. С тех пор в основном перед очередной вехой тихих ссор я стала просыпаться от громких и хаотичных стуков по стене. Ударить сверху под потолком и сразу снизу у пола, а потом в стекло двери. Я лежу, а пошевелиться не могу. Паралич. Страшно очень. Слезы текут, слюни, сопли. Но примечательно, если дочь в это время заплачет, отпускала меня мгновенно, и я на неверных ногах бежала к ней и оставалась спать детской. Так продолжалось несколько месяцев, когда раз в неделю, когда в 2. Как-то сонный паралич в это время случился у мужа. В такие ночи стукач вел себя тихо, и просыпалась я от того, что муж громко, но невнятно мычит за стенкой. Закончилась эта история нашим примирением, а потом и разводом. Квартиру муж оставил мне и дочери, хотя купил ее сам незадолго до женитьбы. Он по-прежнему стучит, я иногда слышу сквозь сон удар или 2, просто отворачиваюсь на другой бок. На работу вставать рано, а ему все не имется. В начале осени, в будний день, у меня выпал выходной. Дочку забрала мама, а мы с котом объявили день лени и завалились поперек кровати, спать в обед. Проснулись, как от толчка. Солнце в окно светит, в комнате вроде все так же, но накатила паника, сонный паралич. А потом в стену-перегородку из гипсокартона постучали.
Тук-тук. Звук двинулся от стенки к стеклянным дверям. Тук-тук. Я уже знала, что стукач дойдет до двери, но я его не увижу. Может постучить в стекло дверного полотна и пойдет обратно. Стук был тихий, ленивый. За несколько лет это стало привычным. Я думала про себя. Успокойся, это сон, сейчас отпустит. Дождалась дребезжания стекла, и когда он пошел обратно, я наконец-то смогла пошевелить пальцами. Паралич отступил. Если снова застучит, значит что-то нехорошее случится. Так и вышло. Неожиданно ушел из жизни родственник близкого мне человека. Должна сказать, что стенка внутри пустая, на металлокаркасе. Вот так сделали, не подумав. Возводили ее при мне. Поэтому, если стукнуть даже легонько, звук получается звонким и достаточно громким. Обойные швы целы. Двери не покосило. Кот на происходящее никак не реагирует. Во время ремонта в квартире было заменено все, от проводки до полов. Всю домашнюю утварь и мебель также покупали новую. В квартире мы жили несколько лет до ремонта. Прежние хозяева, семейная пара с детьми, разменяли ее на трешку, этажом ниже. Квартира была в хорошем состоянии, со свежим косметическим ремонтом. Никаких стуков при их жизни там не было. У меня имелась возможность поговорить об этом с соседкой, так как моя дочь и их младшая ровесники. Мы поддерживаем приятельские отношения. Поначалу меня в панике посещали идеи разобрать эту конструкцию, но тогда придется что-то думать с натяжным потолком, полом. В общем, это выльется в большой ремонт. А квартиру я люблю, и каморку свою тоже. Для таких затратных перемен еще не созрела. Квартиру после капремонта освещали. Я и сама неоднократно ходила со свечками по углам. Ничего не коптило, не трещало. Стукач не верещал ни от злости, ни от смеха. Я особо не болтаю об этом, но некоторые из тех, кто слышал, говорят: это домовой, покорми его или спроси, к добру или худу. Знаете, мне как-то боязно, пока я делаю вид, что все нормально. Если я начну кормить его и говорить с существом, которое слышу только я, можно будет подумать, что я сошла с ума. Поэтому даже не пробовала. И откуда домовой появится после ремонта в новой квартире? Когда моя дочь была совсем еще малышкой, она показывала на стену, прикладывала палец к губам и говорила: «Тихо, мама». Перед сном гладила и целовала стенку. Звуков она не слышит, ни она, ни кто-то из гостей. Только я. А так, дома тепло, уютно и светло. Никаких пугающих ситуаций ни до, ни после не происходило, кроме этих стуков, конечно. Я не понимаю, откуда взялись звуки и какой смысл от таких предупреждений, ведь ничего уже не исправить. И нужно ли что-то с этим делать? Может, это уже я схожу с ума, который год ремонтируя свое жилье. Ведь